На базе филиала номер 1 библиотеки имени Балакаева завершился первый этап капитального ремонта модельной библиотеки в Элисте. На модернизацию книгохранилища в рамках нацпроекта «Культура» было выделено 5 миллионов рублей из федерального бюджета. Помимо ремонтных работ, учреждение культуры было укомплектовано мебелью и интерактивным оборудованием. По словам представителей администрации Элисты, библиотека в скором времени откроет свои двери для читателей. Очень важно, что на самом деле реализуются в целом и в Элисте, и в Калмыкии национальные проекты. И радостно сегодня видеть, что сделаны первые шаги, и открыта модельная библиотека. Конечно, она будет спросом пользоваться, и сегодняшний день в современном мире, в мире цифровизации, когда осовремениваются абсолютно все направления, очень важно, что и в Элисте наконец-то появилась вот такая библиотека. Потому что помимо общих залов, я вот не знаю, наверное, уже видели, посмотрите, если не видели, здесь есть залы, где в самом деле можно зайти через компьютер в любую библиотеку нашей страны и получить информацию, там, почитать книжки и технические. То есть это очень удобно будет и для студентов наших вузов, это очень удобно будет для школьников. Очень важно то, чтобы наши дети получали достойное образование, дополнительное образование и могли найти литературу уже здесь в городе, не выезжая в другие регионы. Ведь раньше только так было. И, к сожалению, не всегда, даже в наших там телефонах, в наше время цифровизации, можно найти ту информацию, которая есть в библиотеке. Во-первых, здесь есть команда профессионалов, которая подскажет, как это искать. Второй момент – это уже свободный доступ в городе до такой вот информации. Поэтому, конечно, это радостное событие.